Всем привет, дорогие друзья, с вами Блэк и Дэн. Всем привет. Мы начинаем играть опять в Антиорнет. Мы друг друга Сейчас. не можем найти. И я нашел город. Я водку Меня нашел. убивают. Нет, не убивают. У меня 10 хп. Я водку нашел. Короче, я буду на крыше спать. Это... У меня есть спальный мешок. и я, кстати, еще нашел дубинку полицейскую. Это тоже хорошо. Кстати говоря. Ладно. А почему я не могу лечь? Блин. Лечь Плохо. на З. На З? Уроки... Нет, я имел в виду на кровать. На Уроки физкультуры от Блэка. Уроки физкультуры от Блэка. Ладно, все хорошо. Да, меня убили, у меня же... Окей. Если бы видели бы мои вещи, вы бы офигели. Вы тоже захотели такие. Я нашел топор, которым можно рубить дерево. С каких пор томат квадратный? С каких пор томат квадратный? Зомби. Ну, короче, да разработчик этой игры вдохновлялся у ночи. Я вот себе серьезно говорю. Да, суть ночи, он Майнкрафт и Дейзи вместе все сделал, блин. Этот 17-летний школьник. Хотя мы и есть школьники. Какой школьник, слушай? Это школьник, не школьник. Первый. Ой, я нашел гипсин. Ну, знаешь, когда гипс ставят, там такая фигня железная. Угу. Я себе гипс поставил. Зачем? Не знаю, у меня нога была сломана. Ну типа лечит, ну логично. Да, она еще 10 хп лечит. Не знаю. Так, почему. Я тут был. Я тут все, наверное, смотрел уже. Не, я вроде все у меня. Этот. Так выглядит, конечно. Ты бы видел, как это убого выглядит. Помнишь, когда ты, короче, наступил на мину? Да. Это самое глупое, что когда-либо делал. Это вообще ржака было. Жалко, что вы не видели или видели. Видели. Вы видели. Как Дэн. Ой, какой Дэн? Как Black Down. Как Black Down. Ага. Круто, да? Ой, я этот флэр нашел. Ладно, все, я тут уже, наверное, все осмотрел. Хотя я тут дом не осмотрел. Нет, он в воду упал, я такой кривой. Я опять на очки нашел. Они капец какие редкие. Ага, да? Вообще прям это. 2 раза подряд нашел очки, они редкие. Да, они редкие вообще. Не редкие? Ну чё, они редкие вообще, что ли, уже? Если вы не знаете, о каких очках идет речь, это очки ночного видения. Да. Я их находила очень много раз. Я тоже. Ну, 2-3 раза. Ага. Блин, эту штуку как-то можно включить? Какую? Короче, какой-то фонарь. Чё вообще? Уи. Обожаю эту штуку. Обожаю эту штуку. Как эту штуку включить? Обожаю эту штуку. Кстати, может тут что-то есть? Это что такое? Это фляжка, походу. Что это за О, фляжка, это хорошо. Это очень хорошо. Ты, короче, с колодца можешь брать. Нет, это не шляпка, господи. Это военная шапка. В этой темноте ничего не видно. Тогда фонарик обратно. Кстати, можно включить. Я зарублю дерево, я зарубил дерево. Да... Блин, напишите в комментариях, как развести костер, или я в гугле погуглю, как развести костер. В гугле погуглишь лучше. Да, так будет лучше. В гугле погуглю. В гугле погуглю. Гугль. Ой, я какую-то такую палку нашел, которая может бить. Нормально. Сейчас, погоди, дебильное кресло надо. Вот так. Думаю, так будет лучше нам всем. Кстати, Блэку купили новый микрофон. Да, кстати, хотела это еще в начале серии сказать. Ну, в общем, напишите в комментариях, как меня слышно. Лучше так или по-другому как-то? Я надеюсь, что лучше вот с этим микрофоном.
Надеюсь. Ты бы еще не представлял, как мне хорошо сейчас видно все. Я представляю, у меня как бы фонарик есть. А у меня вдвойне хорошо. У меня фонарик и очки ночного зрения. Так, это... Щас. Я, кажется, ту военную базу нашел, которую я зачистил. Хотя нет, это не та военная. Но я ее все равно зачищу. Потому что я могу. О, вот это хорошо. Вот это хорошо, вот это дело. О, вот это дело. Что с О, да, господи, как мне тобой? хорошо. Все, сейчас опять будем охотиться на ягодки, господи. О, фиолетовое дерево, обними меня. Ох, как хорошо. Все, давай, о, да. Давай, еще фиолетовое дерево. О, фиолетовые кусты. Ой, страшные звуки. Ой, ой, зеленая речка. Ой, красная трава. Ой, как все хорошо. Ой, какие-то Ой, как водоросли. всё плохо. О, как хорошо. Я зачищаю, блин, военную базу, хочу для него ресурсы начать. О, как хорошо! О, как хорошо хорошо! вообще. Как хорошо мне. Ты не представляешь, Ты как... дебил. Да я не дебил, мне хорошо. Я не дебил, и мне хорошо. Все отпустила, блин. Теперь страшно. Теперь Дайте мне еще страшно. фиолетовых грибочков. Или... Ой, каких грибочков? Грибочков, блин. Да ты сам грибочек. Я не грибочек. Ой, я, кстати, Не пали не всю заметил, у меня контору, 55. слушай. Не пали всю Я контору. убиваю. Кого ты там убиваешь? Бомжей? Я убиваю этих, как там его, мишени топором. Я, конечно, предполагал, что ты немного наркоман, но не до такой ведь степени. Хотя кто тебя Там знает? просто были мишени, и там нужно в них стрелять, но я не решил стрелять, я решил их бить. Молодчик вообще. Молодчик. Тик, без тик. Блин, надо эту палку выбросить, которая бьет. Нафиг она не нужна. Да уж. Блин, темно. Опять-таки, для вас, У нас- дорогие зрители, это вообще А, нет. темно. Ну, не темно, а вот для меня. Для меня еле-еле все это. Я видно. нашел. Это, оказывается, та военная база, которую я зачистил. Мгм. Нормально вообще. Нормально. Мгм. Я опять на той военной базе. Ну, правда, здесь уже мобы. Ну, не... Короче, мало мобов. Я опять какой-то город нашел. Надеюсь, это не тот город, ну, в котором мы были. Надеюсь. Я надеюсь. Надейся. Надеюсь. Надейся. Надеюсь. Хотя, кто его знает. Да уж. Ты где вообще сейчас? Да я на военной базе. Ты чё, тупой, что ли? А, на той... А, да, вспомнил, господи. Я не тупой, мне хорошо опять. Ну, мне не хорошо, но... Да, это как раз Ну, так. мне хорошо, но мне нехорошо, понимаешь? Это логика. Хорошо, но нехорошо, понимаешь? Это логика, понимаешь? Ты ничего не понимаешь в Так, логике. мне уже... Подумаешь, 103-х. Ты понял, почему. Не очень. XP. 103 XP. Ты Ой, я наркоман. нашел ручную пилу. О, это хорошо. А Не я и- очень, она просто бьет сильно. Блин, где все? И мне уже страшно. Это уже какой-то Слендер. Слендер в интернете. Слендер в интернете. Встречайте 8 мая. Слендер. Блин. Поздравляю всех с 9 мая. Завтра он будет. Ну и чё? Кстати, мы завтра тоже снимем. Ну, как бы, смотрите, какая логика. Я завтра сниму. Ну, то есть, смотрите. Блин, какой-то опять. Короче, вы увидите эту серию 9 мая. Однако снимаем мы 8 мая. Поняли? Все. Поэтому вы как увидите ты- эту серию 9 мая. И как ты будешь ожидать ихнего ответа, если они просто сидят перед монитором и скажут: да, хорошо, да.
Вот так вот прям скажешь? Я вообще не понял, что ты сейчас сказал, ну ладно. Я тоже не понял. Ну, молодец. Блин, где все? Блин. Ты о ком? Ну где друзья, где бомжи, где Шреки, где Кеки, где Коки? Где все? Где Робокоп? Где ковбой? Где все? Где ты вообще в конце концов? Я сижу- Безобразие. О, прям в рифму. Я сижу на пляжу и на солнышко гляжу. Ну, Правда, ладно. не солнышко. Ну, правда, не солнышко. Что? Не солнышко, а луна. Я на дорожке лежу, И на жопочку. луну гляжу, все гляжу, и лежу, и блюю, и на луну я глюю. Ну какой глюю? Все, ты меня заразил лошадизмом. Я лошадь теперь тоже, благодаря тебе. Уи! Уи! Ну, Ты до сих пор на военной базе? не-а. Ах, а Я где? плыву через речку. Опять бита, блин. Бита. А у меня есть... О, ручная батарейки. пила. Батарейки, не знаю, зачем они мне, но батарейки. У меня есть ручная пила, топор, которым можно рубить дерево и Да ну всякое нафиг. такое. Стой. Иди сюда. Сейчас, Чё он подождите. завис? Сейчас, подождите. Ну ладно, я не буду ничего спрашивать. Я просто уйду вдаль. Я надеюсь, это будет лучше. Я просто уйду. Сейчас, если что, я буду смотреть, как крафтить костер. Блин, ты можешь поиграть? Ну потом посмотришь. Нет! Да Мне холодно в игре. Что, блин? Ну, ты наркоман, на тебя вообще нельзя обращать внимание. Опять, блин, кустики, которые я уже облутал, кстати говоря. Да ты чё-то? Так, во-первых, мне нужно перезайти на сервер. Почему? Ну, потом это уже сделаем. Да, лучше потом. Лично у меня все зависло, мне кажется. Потому что у меня зомби сейчас на одном месте стоял. Я его бил, однако он не умирал. Кстати, ну, а ты знал, что можно рубить? Ну, короче, в Майнкрафте нужно рубить камень. Да вы издеваетесь, что у тебя с сервером? Почему этот зомби тоже завис? Вы чё? Мой бог. Что-то я не могу залезть в машину. Что у тебя с сервером? Тихо. Не хочу. Я просто перезайду, короче. Конечно, я спалю всю контору, но... В принципе, всем пофигу. Я знаю, как жарить это. Ну, ты понял, что. Нет. Мясо. Хороший воздух. Ты что, вышел из сервера? Не-а. А что он у меня не заходит? Окей, сейчас перезайду. А, все, у меня зашло. У меня лагает. Черт. Тебя лагает что-то. И снова я что-то не могу в машину залезть. Давай я сейчас перезайду. Давай. А, все, я залез. Вот тут бензина нету. Вот реально, что у тебя с сервером? Как мне перезайти? 4, 3, 2, 1. Все. Да ну не пере... Stupid. Ступид. Перезашел. Сейчас, подожди, мне кое-что нужно сделать. Давай. Так.
Давай, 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 Короче, давай. я на арену зашел. Ну, это не читерство. Я на арену зашел, взял там, короче, этот кирку и все. Мне заходить на сервер? Да. Все. Ой. Зомби сразу, блин, ожили. Ой, иди сюда. Ой, я тебя обниму сейчас. Только сейчас, погоди. Ну так даже можно. Не хотел патроны тратить, но... У Ладно. тебя что там? У меня зомби на меня напали, знаешь. Там нужен. Очень много зомби. Слушай. Очень много зомби. Что-то они Ступит все бич. сильные. Купит бить. Хотя я сейчас со всеми ими расправлюсь, хотя... Ну да. Ну, вот так как-то. Да хорош дуть в микрофон. На. На. Хватит. Так, тут опять ягоды. Надо выбросить и снять ягоды и этого самого. Накроет? Не, не накрыла. К сожалению, не накрыла. Так, стоп. А от этих накроет? Только радиации прибавила. Майнкрафт. Это очень странно было, если ты это видел. Майнкрафт. Так, теперь я хожу с киркой. Читер. Фу. Фу. Причем здесь читер? Я просто взял кирку. А зачем она вообще, слушай? Она, чтобы рубить камень. А камень нужен для костра. А, как раз же. Я все сделал для костра, кроме этого гребаного. О, как мне хорошо жить на белом Кроме свете. этого гребаного камня. Ох, Где мой мне его друг. взять? О, мои друзья, прибыли спасать меня. Нем-нем-нем-нем-нем-нем-нем. Нем-нем. Меня сейчас ведь убьют. Стой. Стоп это. Да ты издеваешься, стой. Стой, в сомбреро надо сначала убить ковбоя. Надо сначала убить гребаного ступит ковбоя. Вот так вот. Правда, у меня 11 хп. Опять дрожат руки. Ох, яичница. Как хорошо жить на этом свете. Правда, у меня 86 радиации. Но это мелочи. Вот, друзья опять. Но теперь все снова серое. Как так? Иди сюда, иди сюда, иди сюда. Иди сюда, иди сюда, иди сюда. Алло. Алло. Ну чё, ну. Мне кажется, я, кажется, вижу камень. Нельзя просто там, я не знаю, пол копать, как в старом добром Майнкрафте. Не-а. Ну блин. Ладно, тут еще есть, кстати, камни. Поэтому... Уху. У тебя есть камни? Ой, камни. Я камень нашел. Это мне ночь велел найти камень. Ура! Я снова, и снова мне хорошо. Во-во. И снова И я скоро пою я сделаю вам. костер. Вам. Короче, ачивка на этот день. Найти костер.
сделать. Ну, найти, сделать. Ты понял меня. Да. Просто ты меня реально заразил лошадью, поэтому я лошадь пока что только на эту серию. У меня, Не надо вообще пугаться. здесь у меня вообще здесь много этих камней. Я их, блин, искал, когда вот не нужно, они очень, их мы очень любим. Ага, вот соглашусь. Когда их- А это случайно не те камни, которые еще там по 3 такие валяются? Вот раз, два, три. Которые по 3 такие маленькие валяются. Угу, да. Все, я нашел несколько. Ну, 3. Тебе нужны они? Ты хочешь их? На, хорош. Хорош. Ну... Так. Опять там недруги мои. Возможно, я, кстати, там еще найду лечилку. Хотя, возможно, также я там еще и был. Что я не исключаю. Слушай, если я умру, то я вообще сейчас... Я столько шмота нашел. Реально, что столько шмотов. Да, это то сам просто зареспавнились. Нет, уйди отсюда. Ты мне вообще не друг, ты мне вообще никто. Это та самая деревня. Я просто... Я испугался. Иди гуляй. Тьфу на тебя. Тьфу. Плохой. Еще раз плохой. На тебя. Ладно, все. Хватит осквернять труп зомби. Просто надо жить. Я сейчас, походу, умру от радиации, потому что по-другому нельзя. Но как бы я уже Чё ты? сделал. Что сделал? Костер? Да. Вот ты где, слушай? Ниоткуда. Я возле города, где мост. Опять дебильный мост. Слушай. О, меня есть наконец-то у нас есть. Короче, я эту серию назову «Костер сделан». О! Или как-то так. Я могу его включать и выключать. Че, реально? А Да. перетаскивать? Перетаскивать. Я дебил. Чё? Перетаскивать. Я дебил. Я умер от радиации. Как тебе такое? Ой, Походу, я кстати, стой, какой я его мост? ничего не Стой, стопит. Какой мост? Мост, где еще Там, где дома. домики маленькие. Да. Все, я иду туда. Я Не зареспавнился. туда. Куда туда? Ну я. Не туда, говорю. Ну ты сказал, что в городе около моста. Нет, я не в городе. Я, Ты мне соврал? если вот просто Ты мне идти- соврал? Нет, я тебе не соврал. Я просто тебе хотел сказать одну вещь. Какую? Тут, кстати, Не знаю. Ну и ладно. Ладно. Так, кстати, тут очень много шмоток. Например, о, дубинка. Например, Нет. тебя убили. Меня убили. Дебильный шмот, нафиг! Нафиг еда, нафиг питье, все в жопу. Ох, я из-за этого умер. Ты понимаешь мою боль? И вот теперь где это? Где? В какой заднице мира? Опять я около той самой вышки. Ненавижу вышку. Ох, господи. Вышка. Ненавижу мышку. Какую мышку? Наркоман. Не знаю. Ты Ну, наркоманза. Мне опять нужно идти и рубить это гребаное дерево. Я сломал ногу, как? А в Я дерево? просто иду, и у меня показано, что я сломал ногу. Вот, как крестиком. Как хорошо, мне все сразу светлое.
Е-е-е-е-е, песочек стал как солнышко, а солнышко стало как яишенка. Ду-ду-ду-ду-ду, а сахарком превратился облачко, а вышка еще в что-то там. Думать не хочу. Баю-баюшки баю. Я спать. Ладно, все. Я не хочу, чтобы у нас была такая серия, опять как и прошлое. Фундамент. Не хочу, Ты чтобы бы тоже была ни видел. о чемская серия в Ты интернете. бы видел. Опять кровь, ну, я тут походу был. Или нет. Ты бы видел. Даже думать не хочу. Ты бы видел, это офигенно. У меня есть свой дом. Че, реально? О, я ручную пилу тоже нашел. Короче, знаешь что? Я выживаю как обычный человек в зомби-апокалипсисе, а ты выживаешь как в Майнкрафте. Ну, все нормально. Нет. Да. Я выживаю как настоящий путешественник. Я только костер себе сейчас сделаю. Короче, ты сделал себе дом костер, себе ты сделал построил. себе дом. Ну, Майнкрафтер, я так думал. Ай. Вы хотели Майнкрафт? Вот вам Майнкрафт. Вдвойне Майнкрафт. Вы еще хотели, наверное, Дейзи. Наверное. Вы еще, наверное, хотели Дейзи. Наверное. Да. И вот вам Дейзи с Майнкрафтом. Ага. Я, Всё, блин, может, мне на по- дороге может, дом. мне это- Я на дороге дом построил. Короче, сейчас, может, мне все же получится срубить дерево, слушай. Конечно же нет. Блин. Не, кстати, я пробовал. Ручной пилой. Не получается. К сожалению, это лишь нужно делать электропилой. Лой. Все же надо просто долго это делать. Наверное. Офигенное занятие. Я бью какашку. Не, все бесполезно. Хотя показывалось там трещины, как в Майнкрафте. Так, может это? Не, она только для того, чтобы ей бить. К сожалению. Сожалеть, нифига не получится. Да. Именно так и случилось. Ну, по крайней мере, в данный момент. Вот. Да уж. Даже, ну, в принципе. Ты где, опять же таки? Ой. Да я дом строю. Ладно, наверное, уже думаю, пора заканчивать, ибо мы... Стоп. Нужно дом достроить. Ну, достраиваю я, пока прощаюсь. Ибо мы не найдем друг друга, наверное, еще, ну, долгое время. Если мы все же друг друга найдем, то, конечно же, мы начнем снова запись. Просто сейчас, ну, бессмысленно. Я просто хожу по лесу, ты там строишь дом. Уже вернемся, когда он достроит дом, достроит все. Мы друг друга найдем, ну и будет все у нас пучком. Ну, а пока что всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, кому понравилось видео, кому нет, пишите в комментариях, что не так, попытаемся исправиться. У меня, Не перебивай, короче, когда я есть прощаюсь. ачивка. У меня есть ачивка выживать. Всем спокойной ночи.